Homa Trail Race 22 – представитель внедорожной серии испанского бренда с более чем полувековой историей. Уже первое визуальное знакомство прямо констатирует тот факт, что у вас в руках надежные рабочие лошадки, готовые сопровождать вас по той пересеченной местности, которую вы сегодня выбрали для тренировочной пробежки или соревновательного старта. Глаза встречают традиционную для Homa яркость красок, а вот руки сразу ощущают спокойную надежность очень грамотно скроенных внедорожных кроссовок. Ничего лишнего, все в пределах разумной достаточности. Передняя часть стопы закрыта износостойкой нейлоновой сеткой с очень достойным ТПУ-усилением в стратегических зонах. Все вместе это называется системой Flex Shield, в зону ответственности которой входит комфорт и защита стопы. К удобной опции можно отнести приспособление, с помощью которого можно закрепить излишки шнурков, тем самым гарантировать, что они не зацепятся за какую-нибудь ветку в лесу. Пятка надежно защищена и стабилизирована внешней экзоскелетной конструкцией, а специальная петелька облегчает процесс переобувания. Подошва у Trail Race комбинированная. От центра стопы до пятки ударопоглощающий термопластичный пеноматериал. В передней части пена большей плотности, она отвечает за стабильность и защиту. Внутрь подошвы интегрирована деталь из геля для дополнительного ударопоглощения. Подметка из износоустойчивой резины наделена технологичным протектором, главная задача которого – отрабатывать максимально уверенное сцепление с различными поверхностями. Специальные зоны помогут вам на подъемах и спусках. Ко всему этому можно добавить, что Homa Trail Race 22 очень комфортны в плане амортизации, то есть бежать в них можно не только долго, но и далеко. Вес мужского кроссовка 330 грамм. Величина дропа или разница высоты пятки и носка 8 мм. Приходите в спортмарафон, и наши продавцы-консультанты подберут для вас именно тот вариант, который вам подходит.